Уважаемый суд, вину свою признаю полностью, искренне раскаиваюсь, сожалею содеянного. Я прекрасно понимаю, что такое совершенное преступление мною прощения нет, но я все равно прошу и буду просить прощения в первую очередь пострадавших, потерпевших, потом и всех остальных. Простите меня, пожалуйста. Ваша честь, я прошу вас дать возможность искупить вину. Но если я не заслуживаю этого, прошу вас приговорить меня к смертной казни. У меня все.